Чао! Меня зовут Ольга, и сегодня мы рассмотрим ряд ошибок на таком важном мероприятии, как свадьба. Парни, после сделанного вами выбора и принятого решения, не облажайтесь на первом этапе свадебной церемонии. Уважаемый мой Никита, согласны ли вы взять в жены Юлию? Окей. Ну а вы? Согласен. Согласны ли вы взять в жены Юлию? Да как ее не взять-то? Согласны ли вы взять в жены Юлию? Нет. Разве можно отказать такой прекрасной девушке? После свершившейся регистрации гости ждут веселого банкета. Здесь необходимо обратить внимание на правильный выбор ведущего. Добрый вечер, дорогие друзья! Вот это козюля! А мы сегодня молодого празднуем рождение и частушки пропоем! Добрый вечер, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас сегодня! Великолепный вечер! Наша замечательная свадьба, дорогие молодожены! Милые девушки, вы должны быть уверены в том, что тост вашей подруги не заставит вас краснеть. Юлька, а помнишь, как мы с тобой... Очень моя любимая подруга, самая лучшая. Невероятно плоская, плоская невероятная. Счастья, любви, здоровья. Жених у тебя красавец, не как тот в Турции. Юлька, я не могу без тебя. Дорогие Никита и Юля, я вас поздравляю с этим замечательным праздником. Желаю вам счастья, здоровья и радости в семейной жизни. Молодые, при выборе музыки постарайтесь учесть предпочтения всех гостей. Поэтому займитесь составлением трек-листа самостоятельно. А белый лебедь на пруду качает падшую звезду. Между нами тает лед, пусть теперь нас не... Ай-яй-яй, шепчу тебе, родная. Ай-яй-яй, а имени не знаю. Убедитесь, что ваши гости смогут сказать слова поздравления без какого-либо стороннего вмешательства. Дорогая Юля, дорогой Никита, мы от Чё? Твоей семьи... Подожди, стой! Да я скажу! Подожди, стой! Чё ты? Чё ты начинаешь? Ты что, я тебе сейчас... Хватит! Дорогие молодожёны, я поздравляю вас с... Только! Рюмка водки на столе! Поздравляю тебя с днём свадьбы, мы с тобой знакомы с самого детства. В смысле? Я еще раньше его знал! А я на год раньше! А я с ним плавал в детстве! Рюмка водки на столе! И тебе побольше! Чё? Давай подумаем! Как-то счастливо, крепко, семья! Много детей, желаю счастья! Во время любой свадьбы наступает такой момент, когда невесте все-таки приходится расстаться со своим букетом, о котором мы, девушки, мечтаем всю жизнь вплоть до замужества. Раз, два, три! В течение торжества могут возникнуть дополнительные трудности, которые испортят впечатление о вашей свадьбе. Постарайтесь их избежать. Никита, поздравляю тебя с этим прекрасным днем. Мы с тобой знакомы. Стоять! Очень... Ты чё? Да я скажу вообще! Пошли! А ты где такой? Чё вы хотите, блядь? На пруду к
качает пальцы. Ты чё, то вы добьетесь идеальной свадьбы. С вами была Ольга. Чао!